Всем привет! Вы на канале Лия Касаткина, и сегодня мы будем делать вот такой вот пушистый кошелечек. Вот он реально пушистый, в него можно открывать и что-то ложить. Я положу, к примеру, сердечки. Такие вот, сердечко прозрачное, потом такое оранжевенькое немножко и синее. Вот беру и закрываю. У меня вот такой вот есть. Вот, я его уже давно сделала. Не обязательно иметь пушистую ткань, просто вот такую вот. У меня просто была такая ткань. Для этого нам понадобится фетр. Потом нитки с этой с иголкой. Фетр любого цвета, у меня будет красный. Вот отрезаем вот такой вот кусочек. Потом берем, вдеваем нитку в иголку. Берем, вот так вот складываем. Смотрим, чтобы вот так вот сошлось, чтобы все было нормально. Вот. И берем и такс. Так, все мы уже сделали. Такс. И вдеваем вот так вот нитку в иголку. Ой, пошиваем. И начинаем шить вот так вот. Потом возвращаемся вот сюда же. И на одну клеточку дальше. В общем, сшивайте швом любым, только не... Ой, только не как там... Только не волнистым, вот так вот. Вот, сшивайте любым. Можете спросить у кого-нибудь какой-нибудь шов. И сшивайте. Я таким сошью. Потом я вам покажу, как я его делала. И сшиваем тут так только вот эту вот сторону. Вот так вот, чтобы она была. А дальше не сшиваем. Вот я сшила половинку. Вы скажете, как я так ровно шью? Я вам скажу то, что я целый год ходила на рукоделье. Там меня научили красиво шить. И теперь я всякие придумываю, всякие вязалки там. Все, что нужно сшить. Вот, как всякие дырки я могу уже сама зашить. Мне не надо кого-то просить. Только лишь совет у мамы можно попросить. Вот. А так ничего сложного. Вот я сшила целую сторону. Вот. И мне осталось только лишь закончить. Вот такой вот пока что кармашек у меня получился. Мне осталось только лишь закончить. Завязать узел. Я закончила. Теперь я буду делать вторую сторону. Я начинаю прошивать вторую сторону. Вот. Так что пожелайте удачи. Вот я пошила, и теперь я заканчиваю. Вот я сделала финальные штрихи. Выворачиваем аккуратно, чтобы ничего не порвалось. Если там какие-то кончики, вот как у меня, то можете взять ручку или карандаш тупой стороной, продавите и все. Или китайской.